Приветствую всех, кому это интересно. Я Игорь Кузнецов. На этом канале я разговариваю с христианами о важном. Сегодня продолжение темы о причинах христианских разочарований, о наших ложных ожиданиях от Христа. Почему эта тема является важной? Потому что наши ложные ожидания становятся очень ненадежным основанием нашей христианской веры. Иисус Христос будет совершать в нашей жизни не то, что мы хотим и ожидаем от Него, а то, что Он обещал. Обещание Иисуса Христа ⁇ это и есть истинное Евангелие. Иисус обещал, что Он проведет нас определенным путем, путем следуя за Ним, а мы помним, что это путь страданий, отвержения, это путь смерти на кресте и это путь славного воскресения в новой жизни. Так же и мы, следуя за Христом, призваны пережить свою меру страданий, скорбей, отвержения, принять крест, отвергнув себя и взять крест, следовать за Ним, пережить сораспятие Христу и иметь участие в Его вечной жизни, приняв силу Его Духа, силу воскресения. Все это Господь хочет производить с нами вот здесь, в нашем христианстве сегодняшнем, пока мы ходим на этой земле. Но если наши ожидания в чем-то базируется на ложных доктринах, на ложных проповедях, то это становится таким гнилым камнем в фундаменте нашей веры. Конечно же, потом это все рушится и приносит очень много разочарований. Впрочем, это разочарование не во Христе, а именно разочарование в неправильной, ложной, неевангельской вере. Апостол Павел об этой проблеме о важности этой проблемы или опасности этой проблемы, писал в свое время еще во втором послании Коринфянам в 11 главе. Я прочитаю со второго стиха. «Ибо я ревную о вас ревностью Божией, потому что я обручил вас единому мужу, чтобы представить Христу чистою девою. Но боюсь, чтобы как змеи хитростью своей прельстил Еву, так и ваши умы не повредились, уклонившись от простоты во Христе». Ибо если бы кто, придя, начал проповедовать другого Иисуса, которого мы не проповедали, или если бы вы получили иного духа, которого не получили, или иное благовестие, которого не принимали, то вы были бы очень снисходительны к тому. Что это за благовестие, о котором апостол Павел ведет речь? Это благовестие, то есть благая весть, которую хотят слушать люди. Помните, предупреждение есть. Последние дни будут искать себе учителей, которые бы льстили слух. Почему иное благовестие, благовестие, что Бог исполнит то, что ты хочешь, проповедуется в церквях? Потому что, потому что на такое благовестие больше людей собирается. Знаете, одна из фундаментальных неправильных ожиданий в христианстве, которая приводит как раз к проповеди иного Евангелия, к проповеди иного Христа, не того Христа, который предложит вам Взять крест и следовать за ним через смерть в силу воскресения. А того Христа, который все сделал вместо вас, а вам предложат теперь только наслаждаться пламбдами действий его рук. Это не тот Христос, который проповедовал Павел. Это не истинный Иисус. Но он проповедуется сегодня. Потому что есть одно неправильное ожидание от христианства. Звучит оно так. Церкви должны расти, люди должны каяться, и целые города должны спасаться. На самом деле это не так. Потому что христианство – это не религия для масс. Вообще христианство изначально для избранных. Помните, как об этом говорил Иисус Христос в 7 главе Евангелия от Матфея? «Входите тесными вратами» – 13 стих. «Потому что широки врата и пространен путь, ведущий в погибель, и многие идут ими» потому что тесны врата и узок путь, ведущий в жизнь, и немногие находят их. Так получилось, что я сегодня оказался в городе Бергамо, это север Италии, старый такой городок, в нем очень много красивых, больших и поэтому многолюдных туристических мест, но также есть вот такие вот узкие улочки, на одной из них я нахожусь, где редко встретишь человека, и этих улиц нет на туристических маршрутниках или справочниках, как они называются. Это узкие, тесные улочки, о которых мало кто знает, и немногие находят их. И вот гуляя по этим улочкам, я как раз пришел к размышлениям, которыми делюсь сегодня с вами. Тесные врата, узок путь, ведущий в жизнь, немногие находят их. Почему мы не принимаем к сведению этот факт, которым предупредил Иисус? В Евангелии к в 13 главе с 23 стиха написана естественная реакция людей на а, такое предупреждение. У нас же тоже такая же реакция. Некто сказал ему, Господи, неужели мало спасающихся? Он же сказал им, подвязайтесь войти сквозь тесные врата, ибо, сказываю вам, многие поищут войти и не возмогут. Та же мысль, которая не обещает, что христианство должно стать массовым. Всеобъемлющим, а больше говорит о том, что христианство это э, следование какими-то очень малыми тесными группами в чесноте, во взаимодействии каком-то, очень плотном, поддерживающим друг друга, когда мы протискиваемся сквозь обстоятельства, сквозь э, стихи этого мира, когда мы несем свой крест. И этот узкий путь, он как бы сдирает с нас весь лоск, он убирает с нас все то мирское, плотское, человеческое, все эти ожидания, стремления, амбиции, цели, страсти, похоти, те, которые Христовы распяли свою плоть со страстями и похотями. Знаете, чтобы быть чистой непорочной девой, ей нужно быть очищенной, очищенной огнем, очищенной щелоком, пройти сквозь эту тесноту, знаете, как природах чтобы выйти в этот чудный свет новой жизни со Христом. И дальше Иисус такую притчу рассказывает. 13 глава Луки, 25 стих. «Когда хозяин дома встанет и затворит двери, тогда вы, стоя вне, станете стучать в двери и говорить, «Господи, Господи, отвори нам!» Но он скажет вам в ответ, «Не знаю вас, откуда вы». Тогда станете говорить, «Мы ели и пили с тобою, и на улицах наших учил ты». Но он скажет, говорю вам, не знаю вас, откуда вы, отойдите от меня, все делатели неправды. Страшно, правда? Услышать такие слова. Придя пред Господа, ты всю жизнь в церкви, ты ему служил, ты слушал проповеди, ты участвовал в вечере Господней, ел, пил перед ним, все кажется нормально, и вдруг ты оказываешься во тьме внешней. Да не будет, конечно же, так. Но, тем не менее, Иисус предупредил, чтобы у нас не было неправильных ожиданий. Такое возможно знаете, само по себе пребывание в церкви еще не означает, что человек является учеником Иисуса Христа. Только тот, кто отвергнув себя, берет свой крест, он ученик Иисуса Христа. И поэтому Евангелие учит нас, что в Царстве Божьем есть как бы две последовательные стадии избрания людей в Царство, наследников Царства Божьего. Первое – это извлечение из мира – в церковь, и второе – это процесс освящения, который происходит в церкви. Об этом Иисус рассказал в притче в 13 главе Матфея, 47 стиха я прочитаю. «Еще подобно царство небесное неводу, закинутому в море и захватившему рыб всякого рода, который, когда наполнился, вытащили на берег, и сев хорошее, собрали в сосуды, а худое выбросили вон. Так будет при кончине века». Изыдут ангелы, отделят злых из среды праведных, и вернутых в печь огненную, там будет плач и скрежет зубов. Знаете, с одной стороны, это нас приводит в такой трепет внутренний, что оказывается, не все люди, которые считаются членами наших поместных церквей, они вообще считаются учениками самим Христом. Но благая весть еще состоит в том, что помимо вот этого финальной стадии отделения неправедных из среды чистых, то есть из церкви, которая произойдет при кончине века, эти же процессы происходят постоянно и регулярно. И она об этом так написал. Они вышли от нас, потому что не были наши. Через это открылось, что не все. Кто с нами, те наши. Знаете, в церкви будут волны, когда люди приходят в церковь, в церкви будут волны, когда люди покидают церковь. Евангелие Иисуса Христа не призвано всех спасти. Хотя бы хочет, чтобы все люди спаслись и достигли познания истины, мы этого хотим. И поэтому мы должны проповедовать Евангелие каждому человеку, не разделяя людей на тех, которые спасутся, которые не спасутся. Но мы не должны разочаровываться, что немного спасающихся. И нам не нужно переделывать Евангелие, делать его таким, чтобы оно было употребимо и приятно для масс. Главная причина, почему сегодня проповедуется иное Евангелие, которые обещает людям исполнение их желаний, но не открывает им истинный путь в Царство Божье, это причина в том, что мы хотим угодить многим. Мы хотим, чтобы много людей было в церквях. Мы хотим быть успешными, но успех мы меряем не тем, как его оценивает Бог, а тем, как его оценивает этот мир. Нам нужно разрушить в себе это ложное ожидание от Бога. В 24 главе Матфея написано, Иисус сказал, что будет проповедано Евангелие Царства всем народам во свидетельство, и тогда придет конец. Знаете, Евангелие должно проповедано быть каждому человеку, но не для каждого оно будет во спасение. Для одних запах живительный к жизни, для других смертоносный к смерти. Кто будет веровать и креститься, будет спасен. Кто не будет веровать, будет осужден. Мы не хотим осуждения людей, мы несем служение оправдания, мы несем весть спасение, Но у нас не должно быть неправильного ожидания которая подтолкнет нас к искажению Евангелия. Когда я приехал в Киев и начал здесь церковь, и начал проповедовать Евангелие Иисуса Христа, путь Христов, объяснять, почему в нашей жизни должны прийти соблазны и страдания, и испытания, объяснять, что значит отвергать себя и как нести крест Христов, то один пастор сказал мне, Игорь, если ты будешь так проповедовать, у тебя никогда не будет большой церкви. Если ты хочешь иметь большую церковь, ты должен проповедовать то, что люди хотят слышать. Проповедуй о деньгах, проповедуй об исцелении, проповедуй о жизненном успехе. Я подумал тогда про себя, как хорошо, что у меня нет такой цели – иметь большую церковь. У меня есть цель – совершить мою поприще так, чтобы, когда я предстану в конце своей жизни перед Господом, Господь узнал во мне себя, свой характер. Моя цель – преобразиться в образ Христов. И вторая моя цель – совершить уверенное мне служение, так, чтобы не было стыдно перед Господом за то, чему я учил людей и за то, какой Евангелие я проповедовал. Конечно, это не вопрос оправдания себя, что вот, дескать, у нас такая маленькая христианская группа, потому что мы истины. Не все, что маленькая истина, и не все, что большое, то является ложным. Нет. Вопрос не в этом. Вопрос в том, что мы ожидаем. Наша задача э, больше думать о том, насколько мы сами действительно следуем за Христом, идем Его путем. Насколько мы несем крест. Насколько мы преображаемся в образ Христа. Насколько мы распинаем свою плоть с надеждой откровения вот той самой новой жизни в Духе Божьем. Если мы идем этим путем, то эту же жизнь мы проповедуем и являем другим людям. И всегда будут те, кто будут следовать вместе с нами этим тесным путем, проходя в эти узкие врата. При этом ожидать, что таких людей будет много и желать, чтобы всех загнать на этот путь, ну, это просто неправильно. Это повредит нашей жизни, нашему служению. Поэтому не надо искать оправданий. Если люди уходят от вас, надо анализировать, в чем причина. Потому что, может быть, дело не в истинности Евангелия, а как раз в том, что где-то мы не являем характер Христа, где-то мы не приносим ту атмосферу мира и любви, которую дает нам Дух Божий, а занимаемся чем-то совершенно неправильным. Но если твое служение не является каким-то многочисленным, это не повод расстраиваться или считать себя неуспешным. Успех, Успех будет измеряться Господом и оцениваться по тому, насколько ты достиг Божьей цели, преобразился в образ Христа и насколько ты совершил в точности вверенное тебе служение благовестника. Друзья, если сегодня вы находитесь вот в этой стадии разочарования тем Евангелием, в которое вы уверовали, то проблема не в Иисусе Христе. Проблема именно в том, что, возможно, Евангелие, которое вы слышали или которое приняли, оно было искаженным, ложным. Обратитесь к истинному Евангелию. Если вам интересно, оставайтесь на этом канале, в этом общении, и мы будем с вами говорить и раскрывать, что же на самом деле Иисус Христос обещает нам и какое это великое благо. Милости благодать Господа, да прибудет с вами. До следующих встреч.